И сразу же начинаем. Шустрик такой. Ничего себе, попрыгнешь, конечно. Че вдруг-то? Че началось-то сразу? Смотри. Ладно. Совсем выключить? Да, да. Да пускай потихоньку маслает, если что, потом вырублю. Ладно. Да, на улице пока что тепло. Скажем так, не холодно. Козель, блин. Вот так. Поэтому и вот так вот. Вот как-нибудь серьезно сейчас начнется. Надо все-таки снять эту шторку, посмотреть, что там у нее сломалось. Не фиксируется. Все-таки перевешать ее куда положено. Сейчас вот нормализуется все. В смысле, в режим встану. Насчет все нормализуется, то это вряд ли. Так, стрелочка 0,1. Чего? Не понял. А, это Политинская 0,1. Напугали. Закрой там эту штуку, фоточку зажми на. Кстати, ты чего не сказал этой Элле, что ты от меня? Почему не сказал? Говорил? Она сразу поняла, что это я от тебя, она на тебя и должна сказала, записала она. А, на меня записала? Ну слушай, мне казалось, что записала. Не, ну ты сказал, что ты от меня пошел. Ну так она знает, что я от тебя, ты же меня записал. Ну да, да, да. Ты проверь, а то фиг его Нет, так знает. я звоню, она вот завтра выходит с отпуска. Ну я знаю. Ну вот тебя-то я не пускал. Ты что, поворотил? Ну, или себе дальше?
бывает, да. Задумался, Вовка, о чем задумался? О чем задумался? Фиг его знает. А я думал, я 61, да? Ладно, хоть во время очухался. Я уже сомневаюсь, что время не ставит.
ушанка. Опять 20-ку топчет. Так, это закрываем. Так, а я что взял? Взял. Все взял. Вон еще один летит. С ребятами сейчас в City Mobile разговаривал. Работаем, говорит, пока. Ничего, говорит, непонятно, ничего не говорят, никто ничего не знает. Ну, работаем, что. А, говорит, по-другому назовут. И будем, говорит, дальше работать. Кто-нибудь их, наверное, себе подожмет. То же самое Яндекс. Или кто там еще есть? 3 десятки у нас есть. Что же вы этим хотите сказать, пока не ясно. А что-то 65-й так рано заехал? Или это так поздно приехал? Интересная опять снова штука. Соляру меряют. Они, видимо, на соляре хотят сэкономить, чтобы на газовые все ездили. Так людей хватает на газовых, что даже в избытке, мне кажется. Даже в избытке. Все, конец смены. Такие вот делаем. Да не, вроде сухо, да? Вроде сухо. Вот это вот фигню надо было как-то закрыть, наверное, ребята, на заводе. Ну, чехольчик какой-нибудь, ну что ж было. Так-то все получается всегда. Ну вот вечно у вас как-то получается не как надо, через одно место. Ну ясно же было, что, блин, тут будут люди топтать. Уж понятно было, что надо будет как-то будет грязь попадать на. А открывать ее как интересно. Чем? Зубами, что ли? Ручку-то что, забыли сделать, что ли?
Шутники, блин. Красавцы. Просто гении чистой красоты. Не, ну и здесь сухо, в принципе, да? Постянуть можно, конечно, пока пойдем на 8 головку возьмем. Это сухо здесь. Видите, какие печки стоят, как они забиты грязью. Их, по идее, промыть бы хорошенько. К этим не подобраться так просто на халяву-то вот. Надо сиденье снимать. Так, с леденцом был порядок, больше разбез грязины. Ну, хоть что-то. Сидеть тут, конечно. А как-то уже в привычку вошло. Сашка меня сам приучил, раньше как-то забивали в кабине, мыли и все. И хара. Сейчас что-то мы с ним избаловали. Сначала он давай наяривать, мыть. А теперь моя очередь пришла. Так, это выключил, это выключил. Что надо сделать? Чтоб тебя. Надо ее это самое разбирать, смотреть, что там такое. И все выходные заняты, блин. Машина, в смысле, на работе, на линии. Пойдешь заняться, думаешь, машиной сходить заняться, а она работает. А она на маршруте. И пускай будут. Нет, надо забрать мусор, выкинуть. Да перец патриотичных песен, нафиг, ё-моё. Да?
песенки. Вам все песенки поют. Вам бы все песенки петь. И все пела, и плясала. Такие дежа по водой. Так что... Так, дождь что сейчас. Я хоть то-то жалтана. Пускай промерзнет. Да?